Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дорогие ребята, давайте приступим к уроку. Бисмилляхи рахмани рахим. Хадис 38. О чихании и зевоте. Тут, ребята, приведено два хадиса. Первый хадис. Передают со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: поистине, Аллах любит чихание и не любит зевоту. Если кто-нибудь из вас чихнет и воздаст хвалу Аллаху, то есть скажет «Альхамдулиллях», то каждый мусульманин, услышавший это, должен будет сказать ему: «Да помилует тебя Аллах». На арабском «Я архамук Аллах». Что же касается зевоты, то поистине она от шайтана. Если кому-нибудь из вас захочется зевнуть, пусть он подавляет зевоту, как может. Ибо когда любой из вас зевает и говорит звук «ха», шайтан смеется над ним. Хадис передал Ахмад и Аль-Бухари и другие. Второй хадис передают со слов Абу Саида Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, что пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: если кто-нибудь из вас захочет зевнуть, пусть прикроет рот своей рукой, ибо шайтан проникает в него вместе с зевотой. Хадис передал Ахмад и Муслим и Абу Дауд. Разъяснение хадисов. Первый пункт. Всевышний Аллах любит чихание и не любит зевоту. Давайте вместе подумаем, почему. Потому что чихание указывает на то, что человек бодрый, энергичный и активный. А ведь Аллах больше любит именно таких мусульман, как об этом сообщил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Сильный верующий лучше перед Аллахом и более любим им, чем верующий слабый, хотя в каждом из них есть благо. Хадис передал Муслим. А зевоту обычно вызывает переедание, лишний вес, лень и вялость. А все эти вещи являются порицаемыми. Поэтому Аллах любит чихание и не любит зевоту. Второй пункт. Когда человек чихнет, он должен воздать хвалу Аллаху, то есть сказать «Альхамдулиллях». Переводится: вся хвала принадлежит Аллаху. Почему после чихания мы должны восхвалять Аллаха в знак благодарности Ему за милость чихания? Да, ребята, ведь в том, что Всевышний помог нам чихнуть, есть большая польза для нас и нашего здоровья. Как сказал имам Ибн Уль-Кайим, да помилует его Аллах, чихнувший получает пользу от чихания, поскольку благодаря этому выходят вредные пары, скапливающиеся в его мозгу, и оставшись они там, способные стать причиной тяжких болезней. И чихнувшему было предписано, то есть велено, восхвалять Аллаха за эту милость. Это приведено в Зад-уль-Ма'ад. Третий пункт. Во время чихания необходимо прикрыть рот рукой или чем-то другим, а также нужно стараться чихать тихо. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывал, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, чихал,
Он прикрывал рот своей рукой или одеждой и старался чихнуть тихо. Хадис передал Абу Дауд и другие. Хадис достоверный. 4 пункт. Среди неверующих людей принято так, что когда кто-нибудь из них чихнет, ему говорят: «Будь здоров». Однако мусульмане должны говорить по-другому. Если при нас чихнул мусульманин, а затем восхвалил Аллаха, то есть сказал «Альхамдулиллях», то мы должны обратиться к Аллаху с благой мольбой за него. Каким образом? Словами «Ярхамукаллах». Это переводится «Да помилует тебя Аллах». 5 пункт. Если же кто-то из мусульман чихнул, но после этого не восхвалил Аллаха, то есть «Альхамдулиллях» не сказал, то он не достоин того, чтобы за него обратились к Аллаху с мольбой. То есть в этом случае говорить ему «Ярхамукаллах» не нужно. Однажды 2 человека чихнули в присутствии пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И одному он сказал «Ярхамукаллах», а другому нет. Когда же его, саллаллаху алейхи вассалям, спросили о причине этого, он ответил: этот, когда чихнул, воздал хвалу Аллаху, а этот не воздал. Хадис передал Аль-Бухари и Муслим. 6 пункт. Если при нас кто-то чихнул, а затем восхвалил Аллаха, мы должны сказать ему «Ярхамукаллах». В свою очередь, этому человеку тоже желательно обратиться к Аллаху с мольбой за нас, ответив нам «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Балякум в переводе означает «Да укажет вам Аллах правильный путь, и да приведет Он в порядок все наши дела». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если кто-нибудь из вас чихнет, пусть скажет «Альхамдулиллях». Если он скажет это, пусть его брат или его спутник скажет ему «Ярхамукаллах». А если он скажет ему «Ярхамукаллах», пусть чихнувший скажет ему в ответ «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Хадис передал Аль-Бухари. 6224. Все это является сунной, которой научил нас пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и которую мы всегда должны стараться соблюдать. 7 пункт. Если кто-то чихнет и восхвалит Аллаха, то нужно сказать ему «Ярхамукаллах». Если он чихнет во 2 раз, нужно снова сказать ему «Ярхамукаллах». Если он чихнет в 3 раз, нужно снова сказать ему «Ярхамукаллах». А если он продолжит чихать и дальше, то говорить ему «Ярхамукаллах» больше не нужно. Почему? Потому что это чихание уже исходит не по причине бодрости и активности человека, а по причине его болезни. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если же он чихнет более 3 раз, значит он простужен. И после 3-го раза благопожелания,
то есть слово «ярхамукаллах» не произносят. Это приведено в Сахихе Аль-Джами Ас-Сагир. 8 пункт. Что касается зевоты, то она от шайтана. Имеется в виду, что шайтан доволен, когда человек зевает, и ему это нравится. Ведь, как мы уже сказали, зевоту обычно вызывают такие порицаемые вещи, как переедание, лень и вялость, а ко всему этому человека подталкивает шайтан. 9 пункт. Когда вы захотите зевнуть, сначала нужно постараться изо всех сил сдержать зевоту, то есть не зевнуть вообще. Если же у вас не получилось сдержать зевоту, то обязательно нужно прикрыть рот рукой и зевать тихо, не произнося при этом таких звуков, как «ха». 10 пункт. Если человек не прикроет рот рукой или будет зевать, издавая при этом звуки, то могут произойти две вещи. Первое. Шайтан будет смеяться над ним. Как сказал об этом пророк, саллаллаху алейхи вассалям: если кому-нибудь из вас захочется зевнуть, пусть он подавляет зевоту, как может. Ибо когда любой из вас зевает, не прикрывая рот рукой, и говорит звук «ха», шайтан смеется над ним. Хадис передал Ахмад и Аль-Бухари и другие. 2. Через открытый рот шайтан может зайти к нему в тело. Как сказал об этом пророк, саллаллаху алейхи вассалям: если кто-нибудь из вас захочет зевнуть, пусть прикроет рот своей рукой, ибо шайтан проникает в него вместе с зевотой. Хадис передал Ахмад и Муслим и Абу Дауд. Если же человек начнет зевать и при этом выполнит то, что приказал наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, то есть прикроет рот рукой и будет зевать тихо, то Всевышний защитит его от шайтана. На этом, ребята, наш урок закончен и хадис закончен. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.